Продолжаем работать. Сегодня мы находимся на выставке Агрос, и для вас небольшой анонсик. Для тех, кто давно на меня подписан, у меня есть такая сушилка, и есть возможность съездить и посмотреть, как их производят. Производят их в Италии, но мне уже одобрили визу, и в феврале мы отправимся в одно интересное приключение. Мы посмотрим не только заводы по производству зерносушилок, но и пообщаемся с фермерами в Италии и посмотрим, как они живут. Чем работают фермеры Италии, какие у них есть проблемы, по-любому уже интересно. Кто заинтересован этой темой, в телеграм-канале будет пост, пишите свои вопросы, которые вы хотите, чтобы я задал фермерам.